Можливо, для себе прояснити, наприклад, ті моменти, ці аспекти, можливо, тому, раніше ви почуєте живий досвід, тому що батьки е, в основному закінчували вузи, наприклад, в Україні. Зараз з'являються нові можливості. І скористатися важливості ми теж буде досить важливостями, тим більше, що ви маєте цей потенціал. Але е, живий досвід, він безцінний. Тому Платончик, будь ласка. Що б ти вони, я б хотіла, щоб ти побудував так розмову, щоб ти порадив почав в, в 10 класі, як налаштуватись на, те, на таке, таку роботу, щоб бути конкурентно здатними і брати від цієї школи максимальну похідність того, що пригодиться так, далі для навчання. Так. Я, я б задоволенням залишилась послухала, коли потом ще у нас в класі. Ці задоволення послуг е, насоложилися від того, коли, коли Платон робив презентацію, коли Платон щось розповідав. Зараз я розумію, Він, коли прийшов в клас, е, де ви тоді, каже, я в цьому класі був, коли вас перед новим роком був е, настрій, е, ну не зовсім налаштований на таку писату. Будь ласка, з'ясуйте, чи потрібно вчити хімію? Чи потрібно взагалі, як потрібно до того відноску, як вчиниться істи? Для себя прояснить, открыть для себя новое векло в Европу, в Африку, в Америку, в Африку. Да. Ну, Как вы поняли, я тут, чтобы забить время. Нет. А, то есть, это ничего серьезного. Главный вопрос, который нужно нужно задать, это, зачем учиться в другой стране? То есть в чем вообще на напряжение напряжение, вот эти труд, очень битва времени и известность впереди. Вот зачем она? Кто может так ответить? Зачем вот это вообще? Ну если уже точно решили заниматься наукой, то точно потребность это было а, получается. Ну, Потому что в Украине неплохо надо видеть. А там и якщо уже хочешь заниматься наукой, то инвестиции будут. Плюс держава сама заказывает. И да, и нет. Не каждый может просто взять и заниматься тем, чем он больше. Это трудно, потому что придется бросать компетенции очень жесткой. И просто, ну, многие сами по себе не могут с этим совладеть. Ну, если не вон, так говоря. Беря среднестатистическое население, например, даже Соединенных штатов, то достаточно невеликий процент людей готов и планирует и будет заниматься скажем, или наукой, или, там, не знаю, даже ну, инженерией, или там, я не знаю, медициной, какими-то очень сложными вещами, там, какая-то экономика очень сложная, или супер высокая математика, там, я не знаю. очень какие-то очень безумно сложные вещи, очень мало людей согласны с такой, такой путь. Сколько он себя не, не совсем правда видит. Те, которые родились здесь, которые видят, что творится в них, это является достаточно большим шагом, который готовы к этот шаг. Еще один плюс. Люди, которые, ну, хотя бы в только панели, это ну, достаточно малый процент, точнее, очень да, малый процент людей, которые вообще могут существовать ну, в Украине. А, и, соответственно, в Соединенных Штатах такой процент же не настолько велик. То есть у вас э, это соревнование с людьми почти такого же уровня будет менее явным. все равно Такое. В чем суть? А, ну, обучение за границей это очень сложный процесс, и много ну, подходить ну, с должным вниманием, понимаешь, что будет очень много потерь, и придется иногда через силу идти на худшие варианты, только ради того, чтобы попасть куда-то. То есть только ради того, чтобы ну, или попасть в университет, или попасть куда-то дальше, или закрепиться, там, или вообще ну, продолжать путь. То есть, Придется себя бороть, ну, переваривать свое внутреннюю якоторую, гордыня, которая из тебя выходит, которая говорит тебе, ну, вот я сюда поступил, я же с ну, хорош, у меня настолько хорошее качество, то есть я лучше, чем большинство, например, даже в Украине, потому что я смог тебя поступить. Но находясь там, тебе придется понять, что ты не настолько уже и хорош, потому что ты падаешь в своем в своих качествах, ты очень сильно падаешь, поскольку туда идут те, которые такого же уровня, как ты. И вот очень часто я встречал ну, вот, сами лица в университете говорят очень часто, что возникает проблема у людей, что когда они поступают в университет, они вот все из себя, ну, то есть они, то есть они хорошо учатся в классе, они там, ну, в топ-5 в классе, в всякое такое, а когда они попадают в университет, они понимают, что они, они не являются настолько важны. Они теряют смысл, вот, тут ту лидирующую должность, которую они имели до этого. И поэтому надо Понять, что если ты хочешь, чтобы ты реально смог идти дальше, тебе надо стать лидером, ну, по не лидером как бы лучшим в какой-то ну, какой области, чем э, в новом обществе. То есть надо быть лучшим ну, в нынешнем обществе, и постоянно надо находиться э, лучшим в новом обществе. И когда ты переходишь в новое общество, всегда происходит очень тяжелая вещь, поскольку идет... Э, изменяется весь... Ну, мягко говоря, климат вокруг тебя. То есть люди меняются, меняется общество, меняется все, что тебя окружает, меняется мировоззрение, ну, то есть все меняется. Вот я знаю, к многих людей, начинают себя, то есть их знакомых, даже начинают люди, которые вот жили, ну, интернациональные студенты, даже вот американцы, я знаю, как, насколько сильно они менялись, ну, вот, вот этот переход с школы в университет. Университет это, это уже взрослая жизнь. Но хотя те, которые уже закончили университет, говорят, что жизнь еще более тяжелая и глупая, чем университет, поэтому если в университете прожить как можно больше времени, ну, как бы радуясь, так говоря, наслаждать ну, жизнь. Хотя университет это очень сложно сколько тебе приходится понимать, что у тебя впереди идут решения, которые будут э, отвечать за твою жизнь. То есть каждое решение будет в какой-то мере тебя, ну, на какую-то определенную вот, такую позицию, на ступеньках, которая как бы вот, возрастание твоего вот, уровня, ну, когда тебя, вот, как развитие как профессиональное, так и моральное, так и общественное. То есть, и каждое, каждое решение будет ставить на определенную планку. Тебе постоянно надо будет двигаться, ну, ввысь, потому что всегда будут находиться люди новые, которые будут с тобой соревноваться. Поэтому mm -hmm. надо понимать, что университет это совершенно другое общество, зачастую, совершенно другие правила. Даже вот в вузах Украины, я вот по своим друзьям знаю, что это совершенно другое. И, ну, Прежде всего, пока в школе, ну, пока в школе, надо наслаждаться тем, что вы без забота. То есть вам не надо ни о чем беспокоиться, ну, оценки разрушены пожаркают, как мелочь, ну, более-менее. То есть оно не так влияет на твою жизнь, как оценки в университете. То в университете уже, ну, эти оценки конкретно будут влиять на твое трудоустройство. В школе это все лишь попадание в университет, точнее, это как прием в университет, не более. То есть оценки в школе не влияют на твою жизнь в той степени, как влияет на этот оценки в университет. Поэтому надо понимать, что даже если вы сейчас плохо учитесь, вот всегда есть второй шанс. У меня однокомнатник, он, он достаточно плохо учился в школе, значит ну, так более-менее учиться в, ну, в высшей школе, то есть последний класс. И потому что у него были плохие оценки в, ну, в первом, ну, у них высшая школа делится на 4 года. То есть в первом году, высшая школа в втором, где-то в третьем он плохо учился, поэтому не смог попасть э, на специальность, которую он хотел. Поэтому его доставили в специальность, которая называется общие науки, что в принципе является ничем. Диплом по этой специальности получить нельзя, это просто является как базисом, с которого ты можешь перейти на другие специальности, которые захочешь, если сможешь. Так вот, он, ну, в Америке есть такая вещь, как средний балл, называется он GPA. То есть у него средний балл был достаточно низок, это переводим на украинский балл, это 7, 8, ну что, в классе университета относительно мало. Может даже 6 где-то так. Я не могу конкретно привести. 2,6 балла. Там там Меньше 3, даже 2,5, это так. То есть они не очень высокие. Но когда он был университет либо этот средний балл повысился до трех с половиной, а это даже выше. Я даже не знаю, сколько он у него мог повыситься, но у него он очень сильно повысился. То есть он, я вас спрашиваю, подожди, ты же так вот хорошо учишься, а как до этого было? Говорит, ну, типа, что-то просто не, ну, не хотел учиться. Вот главное понять, что если ты считаешь, что тебе надо учиться, что ты начал учиться, у тебя всегда есть шанс. Школа это, ну, это еще не настолько важно, как университет. По... По крайней мере, даже в Украине центре намного проще, сколько что получить тройку, ну, из четырех, то надо хотя бы семерка. А чтобы получить четверку, что является самым высоким, надо получить десятку. То есть достаточно легко в Украине получить высокий средний балл, перейдя в американскую систему. Потому что у них идет ну, более жесткая система, и у нас можно немного там, ну, Подшимание. немного и там, мы с учителями поговорить, и там, и то, и все, ну, понятное дело, в Украине. То есть можно хоть как-то себя в вот с оценки вытянуть, но очень важная вещь в этом самом, это то, что мой знакомый, который имел этого очень низкий балл, смог достичь, высокий балл только из-за одного, из-за очень тяжелого труда. Ну, относительно тяжелого. То есть он особо не ну, как бы особо сильно не работал, но он работает больше, чем среди, ну, все другие, кого я знаю. То есть он сидел, то есть он перед каждой лекцией сидится, читает прелекционный материал. То есть, в принципе, никто из моих знакомых этого не делает. То есть он постоянно делает все домашние задания, абсолютно все делает. Это у него занимает, ну, я не знаю, где-то половина времени от того, что занимает другие. Но он все это делает, несмотря на то, что другие не делают. Сначала у него очень, у него очень много времени на это, это делать? То есть я помню, он ну, просто сидел, не знаю, не вылезал. А потом уже, ну, из книг понял. Даже не книга, просто, ну, еще а Потом в конце уже у него было столько много времени, что он там начал уже и, и, ну, там, это, и пробежкой заниматься, и спортом. Там, там. И в конце перед экзаменом он вообще почти не готовился, поскольку у него ну, как бы он все знал. То есть я на него смотрел, и типа, почему ты не готовишься? Типа, у тебя завтра экзамен. говорит, типа, ну, типа, ну что там, типа, вот это, ну это да, учил, прошел, вот это я тоже учил, прошел, это учил, прошел. То есть ему, у него нет этого страха перед экзаменом, который иногда бывает у людей. Даже у меня был такой страх, когда я чувствовал, что просто настолько сильно волновал этих экзаменов экзаменов. Ну, вот это вот переживание, что просто трудно было с собой, ну, как бы Вот, вот если ты вот, как бы спокойно, размеренно идешь, то есть, ну, то есть ты не пытаешься находить, как бы максимум времени, чтобы развлекаться, чтобы максимум времени, чтобы получиться, а ты просто стабильно идешь, то в конце концов у тебя эта стабильность приводит к тому, что у тебя есть ну, очень огромный запас свободного времени. А это в университете очень важно, поскольку у многих ну, то есть я неоднократно слышал фразу, что те, которые очень много занимались спортом и, какими-то вот интересами, хобби до университета, они их все потеряли в университете. То есть там, ну, капитанных команд школьных, там, я не знаю, просто ребят, которым очень сильно нравится. Весь спорт у них просто пропал. Они не смогли ничего делать, сколько они не смогли с своим тренером собрать. Здесь очень важно понять, что надо учиться максимализировать свое время. То есть максимально все сжать, если ты видишь, например, выучить один параграф лишний, тебе надо пройти один час, то иногда можно этот параграф не доучить. Надо максимализировать свое время, поскольку ну, я видел, к примеру, лекторы просто постоянно учатся, и как бы они имеют ну, максимальный план, но то есть, особо с этого ничего хорошего не входит, поскольку в университетах важен не только оценка, а еще э, ты сам. То есть ты сам в плане не... Это твои навыки, любые, буквально там, начиная от социальных навыков, навыков общения, заканчивая навыками, там, даже, ну, там, то просто навыки, там, например, ну, починить что-то, например, или там, ну, поискать что-то в интернете, там, не знаю, или печатать, то есть, есть, очень много навыков, которые влияют на твою жизнь. И тратить ну, то есть, эти навыки получаются в ходе просто обычной жизни. При этом их нельзя получить в ходе просто обучения. Ну так. а каким образом вот эти социальные и коммуникационные а, навыки? Вот, очень у них распространено и очень сильно поощряется до такой степени, что, вот на своем примере я знаю, что, поступить в медицинский университет, надо иметь вплоть год до 400 часов задекларированной волонтерской mm -hmm. ну, за, за работы. То есть до 400 часов, которые... То есть Если так подумать, 400 часов, это как минимум, если один час в день на протяжении всего года, и то еще будет оставаться. То есть один час из 24 часов придется тратить в пустую. Ну, в пустую в плане, что она, эта работа не идет конкретно тебе на пользу. Но тебе придется идти только для того, чтобы тебе даже галочку поставить, что ты это делал. При этом у тебя развивается очень много навыков, полезных, может, не полезных. Но... То есть у тебя идет развитие, и у тебя идет признание общества, ну, не классное признание, то есть не столько конкретно не знаю, том, что это тело, но когда тебе принимают работу, они на это все смотрят, очень сильно смотрят. У тебя идет такая неклассная, ну, как бы, ну, как бы не классная такая работа, которая всегда идет на зачет. То есть у людей, которые, у которых большая такая работа, волонтерская, которая без скорости идет, то их всегда намного чаще принимают на работу. Даже у людей, которые очень ну, как бы, талантливые и даже очень много делают, но не умеют вот так вот просто работать без скорости. То же самое относится к это очень популярно в Штатах, я думаю, вообще во всем мире, и даже вот, я знаю в Украине у многих друзей. А работа до окончания университета это очень распространенная вещь, по крайней мере, в, Штатах, ну, в Соединенных Штатах это ну, как бы почти стержень любой работы, точнее любой работы после университета. Чтобы получить работу в, э, ну, в пост-университетском времени, тебе надо иметь какой-то опыт. Ну, так уже все привыкли, просто так оно работает. Тебе надо иметь опыт работы. А как этот опыт можно получить? Только работа. А работу можно получить, в принципе, в университете. В школе ты ну, просто работу не получишь. Поэтому в университете приходится находить работу, чтобы с этим опытом работы уже идти работать в реальную, реальную жизнь. Поэтому всегда надо понимать, что всегда надо оставлять время для таких вот вещей. Например, и работа, ну, это даже не совсем работа, это как, э, ну, это как это не совсем работа. Это иногда бывает просто э, такие вот тренинги где-то или любая другая деятельность, которая, в принципе, оплачивается, но ну, достаточно мало в сравнении с балансовой работой. Поэтому всегда надо уделять достаточно большой такой кусок себя вот этим вот незанятным, ну, вне занятий, потому что это очень важно. И даже э, есть всякие кружки такие, которые имеют профориентацию. То есть они, ну, как-то оно выглядит, ну, звучит странно, то есть кружок по интересам, ну, клуб по интересам, например, и там есть такая профориентация. Но это все проявляется, например, кружок каких-то литератов, или там, я не знаю, которые просто собираются там, ну, ну собираются книги обсуждать, или, не знаю, или кружок какой-то бизнес хорошо где они просто изучают рынок например просто так для себя изучают рынок ну они там где-то ну, дешевее где-то ну становятся более дорогими акциями и там не знаю даже клубы там не знаю там, там безумно книжство есть много такие бессмысленные например называется какие-то розовый клуб где типа они считают мужный журнал или есть кто-то еще где они смотрят за белками или еще где-то из какой-то где они еще что-то делают, там лепят снеговиков. Есть очень много таких полезных и неполезных. Все равно любое это участие даже для лепении снеговиков считается твоя социальная работа, твое социальное влечение, ну, в общество. Поэтому всегда надо понимать, что есть учеба, есть то, что идет кроме учебы. И это кроме учебы иногда несет даже большую пользу тебе, нежели просто учатся. хотя всегда стремительно, к Ну, для как бы, университета очень нужны некоторые навыки, которые, которые можно выработать в школе. И это распределение, например, распределение времени. То есть это настолько важно, что иногда бывает, ну, но без этого просто никак. Иногда бывает, что тебя эти классы или знаю, курсы или без разницы что, они идут в очень странном порядке. То есть, например, у меня бывает, что просто последние дня перерыв два часа, при этом домой идти это как то ну, тратить еще 20 минут туда и обратно или там то все. То есть вот такие моменты, когда ну, просто ну, у тебя есть время, но ты не знаешь, куда это тратить. При этом постоянно приходится находить людей, с которыми ты будешь проводить это время, да, полезно, да, просто для развлечения, да, не знаю, как получится. То есть, постоянно надо ну, time manager. его постоянно надо ну, следить за ним и как-то ну, как соблюдать, что ли. Ну, университет требует каких не требует особо сильных каких логических усилий от тебя, то есть, в принципе, любой человек сможет осилить это, но требуется достаточно много ну, ну, то есть, отдавание себя в это, то есть, себя надо просто туда отдать на какое-то время, там, на 3 часа в день, на 4, на 5, на 10, как получится. Бывает, что бывают такие завалы, что приходится целыми днями просто отдавать себя учебе. Ну, бывает когда просто надо, просто нечего делать. какие дни, например, это вечер, суббота, вечер, пятница, суббота, даже утро, воскресенье. Вот эти, вот это время практически свободно, поскольку у тебя нет обязательств, например, на следующий день. Поэтому надо всегда находить время и, например, перед экзаменами, что является очень ну, таким непонятным явлением э, в моем универс... университете, Сколько экзамены проходят в контакт. Их расписание идет по... Э, то есть расписание этих экзаменов придумают сами профессора. При этом профессора друг друга не знают, поэтому они не знают, какие экзамены ты можешь иметь в тот же день. Поэтому иногда бывает, что у тебя бывает, например, 4 экзамена в одну неделю. Ну, такое бывает.